Этот потрясающий новогодний рецепт мне понравился из-за простоты изготовления, простых недорогих продуктов, отсутствия полного сахара и прочих подсластителей, но при этом это очень вкусно. Советую, друзья. Для этого я взял пачку 100-граммового масла, поместил на сковороду, растопил, добавил какао. В описании я укажу ингредиенты, все необходимые, так что приготовить данное лакомство сможете не только вы, но и ваши дети. Готовится быстро, вкусно, но при этом очень-очень-очень полезное. И кроме того, оно прекрасно дополнит ваш новогодний или рождественский стол. Далее я беру чашу блендера и помещаю обычный попкорн. Нам надо немножко измельчить попкорн в более мелкую фракцию. Для этого нам понадобится блендер и пару секунд. Посмотрите, какая получилась фракция симпатичная. Красота. Я много готовил десертов, но этот десерт, он, пожалуй, самый простой, самый быстрый и один из самых вкусных. Поэтому он занимает особое место в моем списке любимых блюд. Я отправляю измельченный попкорн на сковороду, дружить с маслицем и какао. Здесь они соединяются в общую вкусовую гамму. Попкорн пропитывается. И мы добавляем 200 мл сливок. Сливки я беру 20%. Но чем более жирные сливки, тем это лучше для рецепта. Кстати, друзья, мой любимый котик Рыжик передает вам большой привет и ждет ваше сообщение в комментариях. Я взял горсть грецких орехов и решил их немножко измельчить ножом. Орехи в этом рецепте придадут необычную изюминку, что будет весьма уместно. Орехи собираются на нож и отправляются в общую массу кипеть на маленьком огне на сковороде. Далее у нас в рецепте добавляется чуть-чуть водички, чтобы наша масса была не сильно густая. Далее отправляется 80 грамм изюма. Не забудьте изюм перед этим помыть с содой в теплой воде, чтобы вывести диоксид серы, которым покрывают все сухофрукты. Далее я добавляю уже целый попкорн, не измельченный. Вы видите, попкорн добавляется в 2 стадии. Все перемешав, у нас получается вот такая масса. Я уже говорил, что в нашем рецепте нету ни грамма сахара, ни грамма меда. Но это лакомство, оно должно быть сладким, в меру сладким. Для этого я использую финики. Из фиников удаляются косточки простым надрезанием ножика. И небольшую горсть фиников прежде надо чуть-чуть измельчить, чтобы они не сильно выбивались по размеру из готового блюда. А готовое блюдо у нас будет в виде новогодних елочек, украшенных подарками и гирляндами. Красота неимоверная, а вкус, друзья, это просто сказка. Все перемешивается, финики соединяются вкусами, а я хочу познакомить вас еще со своими другими домашними любимцами. Это тигра и аватар, мальчик и девочка. Интересно, вы догадаетесь, кто из них кто? И будет мне интересно узнать это в комментариях. Кто же догадался,
кто мальчик, а кто девочка. И пока нарезается 3 средних банана средней спелости, я хочу узнать, друзья, из какой страны, из какого города вы смотрите этот прекрасный рецепт. Мне интересно, потому что хочется узнать, куда же залетел этот рецепт, в какой уголок мира. Так что я буду рад узнать это из ваших комментариев, которые читаю, и с любовью они меня мотивируют снимать дальнейшие вкусные, полезные и простые рецепты. В то же время 3 банана быстро нарезаются на средние фрагменты. Делается это очень просто. Бананы тоже дают свою сладость, но они дают еще свой аромат, неповторимый аромат. Берем большую емкость и туда помещаем бананы. 3 банана. Далее при помощи погружного блендера бананы измельчаются в однородную массу. Но это же можно сделать и обычной вилкой. Точно так же эффект будет прекрасен. В бананы добавляется какао. И быстренько все перемешивается в вот такую однородную массу. По сути дела, наш рецепт уже практически готов. Но нам остается взять арахис. Арахис как нельзя, кстати, придется в этом рецепте. Арахис можно заменить любыми другими орехами, фундуком, к примеру, очень даже будет хорошо, или миндалем. Все это перемешивается в более мелкую массу, вот такую однородную, при помощи блендера. И буквально через некоторое мгновение мы уже будем дегустировать прекрасное новогоднее лакомство. А перед этим я хочу вам порекомендовать еще 2 своих рецепта. Но перед этим вот мне стало интересно, кто из моих животных вам понравился больше? Котик Рыжик или песики-барбосики? Вот в комментариях напишите, пожалуйста, кому какие животные больше понравились. А между тем я взял емкость, куда выгружаю все из сковороды. Вот такая симпатичная масса у нас получилась. И ее соединяем с бананами, которые только что соединились с арахисом и какао. Все перемешивается. Как вы видите, никакой плиты, никаких прочих ингредиентов в виде муки и прочего. Берется печенье, можно измельчить это сразу руками, или я измельчаю при помощи вот такой вот толкушки, которая досталась мне по наследству. Ей, этой толкушке, больше, чем мне лет, в раза 2, наверное. Печенье я измельчил, видите, неоднородно. Обращаю ваше внимание. И теперь в нашу массу мы его добавляем. Масса наша шоколадная получилась такая жидковатая, но печенье требует в себя много влаги. И вот тут как раз происходит баланс, что печенье забирает излишнюю влагу из шоколадной массы и при этом напитывается необходимой влагой. Происходит вот как оно, гармония. Я стараюсь делать все руками, где это возможно. Когда делаешь руками и с чувством любви и благодарности, то эта энергетика из рук попадает в ваш продукт. А там она усиливается, и когда вы кушаете или
даете близким, близкие наполняются вашей энергией, которую вы вложили в это прекрасное блюдо. Первая елочка у нас готова, она нарядная. Посмотрите, сколько украшений на ней получилось. Какая красота! И все остальные елочки делаются примерно так же. Вы видите, как быстро формируется елочка, буквально считанные секунды. Этот рецепт, он очень быстр и легок, так же, как вот эти два рецепта, которые очень вкусные. Ссылки на них я оставлю в описании. Кому интересно, переходите, готовьте на ваш любимый праздник. Я взял немножко хлебцов. Хлебцы эти в виде вафель у меня, но можно и любые другие хлебцы использовать. Эти просто у меня были под рукой. И я измельчаю эти хлебцы для того, чтобы из них сделать импровизированную такую вот снежную массу. Опять я использую свою толкушечку, любимую, доставшуюся по наследству, дабы измельчить больше хлебцы. Вот такая горочка у нас получилась красивая. И как же я буду использовать эти хлебцы? Вот смотрите, друзья. Я беру и посыпаю. Вы видите, как вот... То есть каждая елочка, она будет по-своему украшена. Первая елочка украшивалась кокосовой стружкой, как вы помните. Вот эта вторая елочка, она уже украшивается совсем по-другому. То есть елочки все разноплановые. Вот это третья елочка, вот так красиво получилось. Видите, все разные елочки. И вот такое великолепие из разных елочек за считанные минутки у нас получилось из очень доступных и простых ингредиентов. Ну разве это не прекрасный рецепт? Мне кажется, этот рецепт достоин вашего лайка и как минимум комментария, захотите ли вы его приготовить на свой праздничный стол своим детям, чтобы их порадовать. Мне кажется, будет шикарно. Очень хочу почитать комментарии ваши. А у нас остался главный момент, и он заключается в том, что сейчас будет самая-самая ответственная часть рецепта. Точнее, даже самая вкусная часть рецепта – это дегустация. Не знаю, как у вас, у меня слюна, как будто капель весенняя, течет ручьем. Просто невозможно удержаться. Это так вкусно, друзья. Ну, просто шикарнейший рецепт. И если он вызвал у вас желание его приготовить, то поставьте, пожалуйста, от единицы до 10 в комментариях. Единица рецепт, ну так себе, слабенький. А 10 баллов очень понравился и хочу приготовить. Так я пойму, насколько этот рецепт и мой труд были востребованы и принесли вам пользу. Друзья, я с вами не прощаюсь. На канале «Художник на кухне» масса полезных, здоровых рецептов, в том числе и десертов, от которых не поправляются, а наоборот худеют и наполняются здоровьем. Поэтому я рад видеть вас в новых рецептах и среди своих подписчиков. Благодарю вас за внимание, благодарю за подписку, за то, что делитесь с родными и близкими данными полезными рецептами. Будьте здоровы, будьте счастливы и наслаждайтесь жизнью. До встречи, пока-пока. И всего вам самого лучшего. До встречи, пока-пока.